Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Украина делает все, чтобы достичь мирного решения конфликта. Об этом заявил премьер-министр Арсений Ценюк на совместной пресс-конференции с главой МИД Германии Франком Вальтером Штайнмайером в Киеве. В то же время Россия грубо нарушает минские договоренности. Москва не выполняет базовые положения подписанных в столице Беларуси документов, подчеркнул Арсений Ценюк. Базовые пункты этого соглашения, а это возобновление контроля над украинско-российской границей, остановка поставок оружия из Российской Федерации на территорию Украины и отзывы российской армии и российских террористов с территории Украины не исполняются. Так как другого плана действий, кроме Минского соглашения, нет, Поэтому Россия должна выполнять то, под я чем я подписалась, подписалась и то, что, я обещала, я всему что обещала всему миру. Глава внешнеполитического ведомства Германия в свою очередь заявил, что Европа готова оказывать Украине как политическую, так и экономическую помощь. Одним из механизмов для этого Штайнмайер считает международную конференцию по поддержке Украины. Он констатировал, что напряжение на востоке Украины за последние несколько месяцев возросло. Единственная база для урегулирования кризиса могут быть Минские договоренности, поэтому их необходимо выполнять. Готовы ли к этому Россия? Вальтер Штайнмайер выяснит во время своего визита в Москве. В Скву, в столицу России, немецкий министр отправится после Киева. Одна из причин, почему я здесь в Киеве, это многочисленные переговоры с президентом России, которые в прошлые выходные прошли в Брисбене, в том числе и переговоры канцлера Германии с господином Путиным. Отсюда, после переговоров с вашим президентом, во второй половине дня я отправлюсь посмотреть. Создали ли переговоры в Брисбене атмосферу, которая позволила бы работать над более конкретной реализацией Минских соглашений? За минувшие сутки боевики обстреляли украинские позиции более 30 раз. За время действия режима перемирия более 3000. Сохраняется активность боевиков на Дебальцевском и Луганском направлениях. Сепаратисты наносили огневые удары по Авдеевке, Трехизбинке, сокольника Орловском, Пескам. Четыре раза был обстрелян Донецкий аэропорт. В районе Горловки зафиксированы реактивные установки залпового огня. После нанесения огневого удара они меняют позиции. Возле Мариуполя боевики прекратили Безуспешные попытки форсировать реку Кальмиус. В то же время продолжаются обстрелы в районе Гранитного, Толоковки и Коминтерного. Взаимодействие артиллерийских подразделений сил антитеррористической операции личного состава несущего службу на блокпостах позволяет эффективно противостоять всем угрозам, которые пытаются реализовать террористы на Донбассе. Ответным огнем огневые точки боевиков уничтожаются. За сутки в результате обстрелов, подрывов на растяжках и фугасах погибло 5 украинских солдат. Получили ранения разной степени тяжести еще 8 украинских военных. Бандиты активно используют тактику минирования территории, тем самым подвергая опасности, в том числе и мирных жителей региона. Террористы продолжают отводить из Донецка свои войска из Петровского района на другие участки и концентрироваться в северных и северо-западных районах города. В Петровском районе Донецка остались отдельные подразделения банды «Оплот» с минимумом тяжелой техники. Одновременно боевики активно обстреливали поселок Пески и перемещались вдоль фронта, в том числе в сторону Авдеевки. Продолжается переброска малочисленных групп боевиков в район Еленовки-Новотроицка, а также Горловки и Янакиева. В районе Углегорска на первой линии сосредоточилась группа боевиков численностью до 400 человек с артиллерией и бронетехникой. В резерве у этой тактической группы Макеевское бандформирование. В нем до 300 боевиков и около 10 единиц бронетехники. Ночью в Донецке опять стреляли. За минувшие сутки артиллерийскими снарядами и повреждены 9 жилых домов в Киевском районе. Утро без газа встретили 2700 жителей города. В настоящее время обстановка в Донецке относительно спокойная. Все коммунальные службы и аварийные бригады работают в штатном режиме. Восстановлено электроснабжение около тысячи домов поселка Октябрьский. В Луганской области боевики 32 раза обстреляли населенные пункты, в том числе подконтрольной Украине. Во многих из них из-за попадания снарядов повреждены газопроводы и линии электропередач. В результате без газа остались жители города Счастья и нескольких сел – Трехизбенка, Кряковка, Сокольники и Чернухина. Электричества нет в Новоалександровке, частично в станице Луганской и Пшеничном. Ну а жительницы Янакиева требуют от боевиков самопровозглашенной ДНР денег на жизнь. Как сообщают интернет-издания, женщины с детьми пришли в местный горсовет, чтобы выяснить, когда же они получат выплаты. Самопровозглашенные власти заверили, что так называемый гумкомвой из России привез деньги и выплаты начнутся вскоре. Однако известно, что с последним гумкомвоем на оккупированной территории завезли оружие и боеприпасы. Ранее стихийный митинг состоялся возле Свердловского исполкома в Луганской области, собравшиеся, требовали, чтобы сепаратисты покинули город. Подобный бунт прошел и в червоно 16 ноября. Люди возмущались бесчинством боевиков. СБУ обезвредила группу диверсантов, которая планировала совершить теракт в отношении правительственной делегации Нидерландов в Харькове. Об этом сообщил глава службы безопасности Валентина Левайченко. По данным СБУ, эта группа причастна к терактам, совершенным на территории Харькова и области, в частности, к взрыву в пабе «Стена», который произошел 9 ноября. Силовики задержали 12 человек, включая главарей. У них изъяли автоматы АК-74, патроны к ним, гранаты, детонаторы, наборы для установки растяжек, а также противопехотные Мин мины российского производства, запрещен на Оттавской конвенции 1997 года. По данным контрразведки СБУ, эта преступная группировка входила в состав террористической сети, созданной для дестабилизации ситуации в регионе. Финансировали и руководили е спецслужбы России. Подготовку диверсанты прошли на территории российского Тамбова. Но задержанных обнаружили видеоотчеты о взрывах в Харьковском пабе «Стена» и возле клуба «Британия». Они готовили другие теракты, а также вооруженные нападения на один с блокпостов на границе Донецкой и Харьковской областей. Однако, благодаря слаженным действиям украинских силовиков, их планам не суждено сбыться. СБУ завершила расследование по 82 бывшим высокопоставленным чиновникам, среди которых и бывший президент Виктор Янукович. Об этом сообщил глава службы безопасности Украины Валентин Наливайченко. Он отметил, что материалы уже переданы в Генпрокуратуру. Экс-чиновники находятся в розыске. Глава СБУ уверен, выдача указанных лиц Украине является лишь вопросом времени. Расследование, что до их активов, Расследования СБУ, касающиеся их активов, счетов, имущества и украденного с бюджета или целыми предприятиями, такими как Укртелеком, завершены. Материалы переданы в Генпрокуратуру, и самое важное, что служба продолжает свою работу и дальше. Это касается 82 бывших высокопоставленных чиновников. Вместе с институциями Европейского Союза США и Великобритании организован поиск, арест и возвращение украденного в любой форме недвижимости или активов на счетах в Украину. Арест и повернение украденного в любой форме нерухомости или активов на рахунках в Украину. Украина и Норвегия подписали соглашение по поддержке украинского государственного бюджета. Соответствующий документ между правительствами двух стран заверили премьер-министр Украины Арсений Ценюк и премьер-министр Норвегии Эрна Солберг в Киеве. При службе украинского правительства уточнили, что это соглашение предусматривает выделение Норвегии финансовой помощи украинскому бюджету несколькими траншами в течение трех лет. В то же время сумму не озвучили. Украина также планирует допустить норвежские компании к управлению украинской газотранспортной системой. Для этого Верховная Рада готова принять законы, которые разрешит европейским партнерам, в том числе норвежским, напрямую инвестировать в ГТС и подземные хранилища. Украина может перечислить предоплату за российский газ до 1 декабря. Об этом заявил министр энергетики и угольной промышленности Юрий Продан. По его словам, планы по закупке ресурса не изменились. До конца года планируют приобрести до полутора миллиардов кубометров газа. Закупка начнется с наступлением холодов. Возможно, еще до начала декабря. Пока что ситуация не критическая. Министр добавил, что еще нельзя говорить об объемах предоплаты. Соглашения между Нафтогазом Украины и Газпромом позволяют закупать только необходимые объемы газа. И их определяют в зависимости от текущей ситуации. Национальный банк Украины предлагает финансовому сообществу принять кодекс поведения и деловой практики участников межбанковского валютного рынка. Подобные своды этического и профессионального поведения существуют во многих развитых странах. Они положительно влияют на прозрачность и развитие рынка, что способствует укреплению доверия инвесторов. Сейчас проходит общественное обсуждение проекта кодекса. Его текст опубликован на официальном сайте Нацбанка. Свои предложения можно присылать в течение двух недель на электронный адрес указанный на экране. Кодекс дает определение основным профессиональным терминам, которые используются участниками валютного рынка. Он описывает, кто участники этого рынка, какие его функции и дает ответы на вопрос, как поступать в тех или иных спорных моментах, а также какие, скажем, процедуры должны использоваться, которые потенциально могут предотвратить возникновение спорных ситуаций. В Украине создали первый электроавтобус. По словам луцких разработчиков, он может проехать без подзарядки 300 километров со скоростью 80 километров в час. Для полной зарядки аккумуляторов электросети необходимо 4 часа. Инженеры уверены, Украина нуждается в таком виде транспорта, ведь он экологически безопасен и позволит существенно экономить на топливе. Только такого класса 7-метровых автобусов в Украине пролицензировано около 16,5 тысяч. Каждый автобус использует около 50 литров в день. 300 миллионов литров в год для этих автобусов покупают дизельного топлива. Можно посчитать. В деньгах идет около 5,1 миллиарда гривен ежегодно. Если мы говорим об электроэнергии, то где-то полмиллиарда будет оставаться в бюджете Украины. Российский музыкант Андрей Макаревич передаст деньги, выигранные в суде, детям Донбасса. Савеловский суд Москвы постановил взыскать с газеты «Известия» автор опубликованной в ней статьи 500 тысяч рублей, тем самым частично удовлетворив иск Макаревича, который требовал 1 миллион рублей как возмещение морального ущерба. Музыкант обратился в суд после того, как в «Известиях» вышла статья, повествующая, что музыкант в августе выступал перед украинскими военными в Славянске. На самом же деле Макаревич отыграл концерт перед беженцами в Святогорске. На этом у меня пока вся информация к тому часу. Оставайтесь с нами.